Здравствуйте, Шкода А5. Был очень сильный скрип в стеклоподъемниках передних. Сначала думал резинки, но оказалось не резинки, все-таки ролики. Так, показываю, как это получилось. Это получилось довольно-таки быстро. Карты, как снимаются, не буду показывать. Самое первое покажу, что скрип был в самом нижнем ролике, который находится вот здесь, на низу. Пробовал смазать. Здесь один ролик стоит, второй, третий и четвертый. Вот именно скрип был именно в этом ролике, самом крайний, как бы труднодоступный. Туда. Некоторые приспособы делают такие, что можно было там достать сверху вниз из щели. Сейчас я покажу, где этот ролик находится. В моем случае именно тот ролик скрипел. Так, ролик находится в самом низу. Сейчас фокус сделает. Так, вот он. Сейчас наведу. Вот он в самом низу. Видать его. Ходит. К нему доступ получился вот с помощью вот такого вот кембрика. Ну, это термоусадка у меня. Я просто снял резиночку здесь и туда в отверстие как бы просунул. И уже фонариком светил отсюда сверху, как бы, и пшикал на тот ролик. И мгновенно перестало все пищать. Сейчас вот работает тихонечко. Слава богу, ничего не пищит. Дополнительно еще смазал по смазочке вот здесь. Видать, тоже по смазке ходит внутри, такие как по направляющим. Достал здесь первоначально вот такие вот резиночки стоят. Их я демонтировал. И туда ВДшкой попшикал. Ну, уже просто с помощью красной шланочки, без этого дополнения, как говорится. И так само доступ ролик сверху, который находится здесь, я сделал вот так вот. Сейчас сниму. Здесь снизу есть соляное отверстие. Так, фокус видать или нет? Отверстие вот для слива воды. Сюда просто ставлю ВДшку, пшикнул пару раз на ролик. Он вроде бы как меня не скрипел, но дополнительно уже пшикнул так, чтобы везде все было уже порядок. Как говорится, ну теперь работает все четко. Осталось сделать еще это водительское. Она тоже скрипит, поскрипывает, но не так сильно, как было правое. Поскрипывает, да, его тоже разберу. Как бы легко, просто и быстро. Понравилось, ставьте лайк. Всего хорошего.